Вы русские дамы. Я разговариваю только с русскими дамами. А вы что? Вы похожи на Олега. На Олега? Да, я и есть Олег. Олег я. Тиньков. Олег Тиньков. Олег Юрьевич. Олег Юрьевич меня зовут. Бывший владелец, бывший владелец заводов, газет, пароходов. Банка Тиньков. Банка. Олег Юрьевич, да. пожалуйста, ко мне обращайтесь. Ну, мы вас сразу так... Ну, правильно, а что мне? Я с тех пор, как у меня Путин банк забрал, стал человеком свободным, могу говорить все, что думаю. Например, Путин хуйло. Вы со мной согласны? Что, Путин? Путин. Что Путин? Не услышали. Хуйло. Что Путин? Это такой, знаете меня ли, муж... что, мужской половой хуй. А, переходим? Ну Не нормально. Можно и так. Фуинь. Можно и так. А нечего, у меня было банк забирать, а теперь ему кранты будут. Он думает отвертеться, хрен там. У меня по всему миру э -э, банкира знакомые есть. Ротшильд, э -э, Морган. Кто? Банкира знакомые по всему Рошель? миру. Ротшильда знаю mm. лично. Моргана знаю. Морган? Да. Mm. Но мы, получается, клиенты банка Тинькофф. Ну, такая, теперь это не мой банк, теперь это путинский банк. Имя только мое осталось. Он прикрывается моим славным, моим славным именем и пытается присвоить себе всю славу и мощь моей финансовой империи. По-моему, ты банк. Да понятное дело, пытается переименовать. Да, ну, да понятно, что ну, естественно, он же не может использовать мою фамилию в открытую, поэтому а и прикрывается где всяческими вы... иными именами. Э... А где... Э... А? Что? Где ваша жена? Ну зачем вам моя жена? Моя жена в Соединенных а Штатах. Почему... Моя жена в Соединенных Штатах. А вы, короче, сидите в сарае, да? Почему в сарае? Абсолютно нет. Я сижу в городе Белгород, возглавляю русский добровольческий корпус. Округу. А, а округа. Что, что? В сарае, девочки, сидите вы. А я у себя в штабе сижу, возглавляю русский добровольческий корпус Легиона Свободы России. Нет, мы хотим хотя бы посмотреть, где вы находитесь, как бы, какие... Город-герой Белгород, а... город-герой Белгород. Я же Горь... здесь не экскурсии вам устраивать нет. буду. У вас звук пропадает, дама. Еще а. раз говорите, говорите еще раз, пожалуйста. Туалет у вас есть? Обязательно. Зачем вам мой туалет? Вы хотите посмотреть, как я писаю? Ну, можно даже, даже так. Не надо, не надо. У меня ну, же потому, у меня же даже жена даже. у меня же жена в Америке. Ну зачем? А, ну, Америке я ну, не буду изменять нет. своей жене даже ради вас. Я понимаю, что вы, конечно, дамы во всех отношениях ну, положитель ладно, во всех отношениях положительные, но жена -то у меня значительно лучше. Мой друг, художник, ну, ладно. мой друг художника не пьет. У вас есть? А ты обиженный, что ли? А у вас есть туалет? Нет, конечно, я на ведро как вы. Ну, покажите вашу туалету. нормально, что ли? Ты туалета никогда не видела. Ты где живешь? Ты живешь в самой большой стране мира и никогда не видела туалета. Как это так? Ну, сложно, что ли? Нет, мне туалет. не интересно. Мне куда интересно интереснее посмотреть на вас, чем демонстрировать вам туалет. ну это же глупо. ну это же это же верх, это же верх идиотизма. Мне не хочу, не надо. Туалет мне ваш не нужен. Я с вами беседую, а не с вашим туалетом. Зачем мне ваш туалет? Ну скажите мне. Я, я просто говорю, что он у меня есть, мне этого достаточно. Но я просто вижу ваши беспонтовые обои. Ой, а мы же слышали, что он за границей. Это штаб. Нет, мы просто Это штаб. <laughs> У вас вообще никаких нет. Это штаб. Понимаете, девочки? Штаб. Так вот, сейчас с собой. А как? Штаб с обоями. Я же не могу сидеть в сарае. У меня штаб с обоями, да. Или как вы думали? <laughs> Я должен себе в штабе поклеить понтовые обои? Вы нормальные. Вы поняли, что вы в памперсах. Ну хорошо, в памперсе такой. Не стану с вами спорить. Не, спам... не стану. Э, ладно, а что там с туалетом? Туалет будете показывать или нет? Хотели же. Ну я же вижу, что хотели похвастаться да. туалетом. Ну, вы же хотели похвастаться туалетом. Не, не стану нет, вас ограничивать. Давайте. Только, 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 Давайте. только после вас. Не, я не хотел, я не напрашивался. Вы хотели, я явно чувствовал по <связывающим> вашему настроению, что вы хотели показать мне свой туалет. Давайте. Нет, ну просто интересно, вы в памперсе или нет, просто такой старый. <связывающим> Зайдите в Википедию, посмотрите, сколько мне лет, старый. Ты не очень <связывающим> старая, <связывающим> ты не очень, ты не очень Лев. старая, конечно. А, но мозгов ну, не нажила. Ну, лет 70, наверное. Ну что, сдурела, что ли? Ну, сдурела, что ли? Сколько лет у тебя? 74. Ну, лет... А, так я вас еще замолодила. Замолодила меня. Но жене я все равно изменять с тобой не буду. Это страшненько. Он добрый такой, такой добрый. Ну, правда, всегда одна. Это сказал фараон и за это его называли Тутанхамон. Я тебе ну, больше того -то скажу, словами. даже если б ты, Нет. даже если б ты была не страшненькая, все равно бы своей жене не изменял, потому что она, ну, во-первых, умнее, чем ты, а во-вторых, лучше. Чем? Чем она. Чем лучше. И чем ты тоже. Про тебя я вообще молчу. А чем жена лучше-то? Чем ты. Ну, чем она лучше? Чем ты. Он сейчас себе этот, этот да, цену. Вы же меня не знаете. Девочки, мне цена, <соцентр> <соцентр> мне цена составлена президентом да, Российской, иди, Федерации, дед, Российской, иди, Федерации, иди. Российской Федерации. Российской <соцентр> Федерации, понимаешь? Еще он. Э, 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 дед. Подожди, дед, внучара. Давай как бы не будем вот это вот дед, по, дед, по возрасту, по возрасту людей разделять. Я же тебя внучара не называю. Я ж, тебе сколько лет? Тебе лет 45? Лет сколько тебе? Обижаешь. Что, 46? Я 78-го года рождения. 50? Да. Подожди, это, тебя с это, сколько это, это, сколько это, сколько тебе? 78-го, это тебе, это тебе 46. Да, столько времени потратил на бабульку, дурака. Зря потраченное время. Ладно. А жена у вас что, молодая? Жена у меня умная и красивая. А ты выглядишь ужасно. Пока.